А вы знаете, кто отлично сосет? Пылесосы от AirMaster. Их турбинный двигатель создает вихревой поток, который притягивает пыль на поверхности фильтра Slim, не позволяя ей разлетаться в воздухе. Все модели оснащены эффективным и долговечным двигателем турбинного типа, а также интеллектуальной настройкой мощности всасывания. В моделях Tornado и Tornado Pro в комплекте идет фильтр премиум, и, конечно же, мы позаботились об уровне шума. Теперь можно вести спокойную беседу с клиентом, слышать и быть услышанным.